Девочки, сколько стоите? Дурак, это флешмоб! А сейчас споем песенку. Песенка да, ребенка, которого забыли забрать из детского садика. Собирай меня скорей, 18 мне уже. 100-метровка у ковбоев. Итак, на старт. Внимание. Марш! И что мы? Человека, который быстро привыкает к боли, на сильваше. <звы> <звы> Случай на луговой. Парень. Парень, пошли. Да пошли. Женщина, понимаете, я студент, у меня нет денег нет. Ты у меня день рождения, я угощаюсь! Вот, я. Слышь, пацаны, я мячик нашел, может, во что поиграем? Ого! Что? Стыдно, да? Ну просто я не поступила, вот, и пошла официантовка. А что? Спиня? Ой, не, не, не Смотрим дальше. Тимур и его команда. Таким хулиганом яблоки воровать. Убирайтесь отсюда по добру, по здорову. А да. С нами ее нас по половину. <связывая> а сейчас просто необычная ситуация. <связывая> просто необычная ситуация. <связывая> на дороге. Здравия желаю, старший сержант, чмокни меня. Не понял. Я говорю, старший сержант, чмокни меня. Так, что не смеемся? Смешно. Так, давайте ваш документ. Скажите. Леонид, пососемся? Что не смеемся? Смешно. Я наверное, да? Только так и живу. Пар наверное есть, да? Ну да. Садись. чмокни меня. Поехали, вот садимся. <связывая> в конце хотелось бы сказать: три у полусладкие.